можно ли, допустим, заказать у вас уборку в конце проекта? Ну, конечно, это неотъемлемая услуга, которую мы предоставляем. Да ладно. Клининг, конечно. Мгм. То есть в команде есть ребята, которые конкретно уже на заключительном этапе, Конечно, конечно. Это так же, как на обычный чистовом, да, в подрядчик. каком-то варианте? Да-да-да, когда мы полностью уже завершили весь проект, допустим, бывает даже 2 клининга получится. До мебель и уже когда квартира полностью сдается клиенту. Так вот все просто. То есть оказывается, что ребята еще и наводят чистоту, когда вы приезжаете.